Всем привет, с вами снова я, Мишка Спара. Это мое второе видео в ютубе. Это видео вышло, которое я снял минут назад где-то. Ну что, я нашел скрипышей на наконец-то. Видали я. Давайте вам покажу. Мой первый. Такая вот единорожка. Где? А какой он из тур попался? Короче, буду показывать, какие просто. Вот дальше. Пока я дотянусь. Вот дальше. Вот дальше. Мне скоро на всю камеру не поместится. Вот. Еще один повторка. Еще одна повторка. Вот этот у нас еще есть. Вот этот. Вот этот. Вот этот визуалик. Это пока что все. Сейчас их нормально высложу. Поближе, чтобы в камеру нормально помещались. А то мне лень вставать на ноги. Я ленюха. Только за это не ставьте мне визуалики. А то этот уже поставил мне визуалик. Вот. Следующий. Вот такой. Вот. Просто уже не видно. Вот такой дальше светящийся. Его брат-близнец. Очень четкий. Вот такой тип. Ой. Перебрались. Да блин. Как же это трудно. Вот, все. Как сделал. Конечно же, Пепси. Грустный. Демон. Гром. Какашка. Цветочек. Единорожка. Все. Это вся моя коллекция. Очень маленькая. И блин. Есть все. Только нет юбилейного. Это очень жалко. Короче, я снял, что хотел. Боб здесь присел. Ну, роль вот есть. Лупа. Он может ездить. Домик. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пишите, пожалуйста, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока.